падение Константинополя – это трагедия. Момент для брейка вина. У тебя просто пустой бокал. Как по-гречески сказать тост, что-то такое? Ямаш. Ямас. За наше здоровье. Ямаш. Ямас. Очень хорошо. Работа может меняться, обстоятельства в жизни могут меняться, место жительства может меняться, но ты не должен терять себя, ты должен понимать, что вот есть ты, твой тыл, твоя семья, и кто есть ты, не забывать об этом. Есть проблемы, которые могут и не решиться у кого-то. Ну, жизнь не останавливается, надо как-то к ней относиться более уважительно к своей собственной жизни. Мы сегодня беседуем с Дианой, которая является кандидатом медицинских наук, врачом, красивой девушкой с яркой греческой внешностью. Родилась и живет в Москве, понтийская гречанка. Поправь меня, где я ошибаюсь. Все абсолютно верно. Большая греческая семья, вообще мои предки из Грузии, из Цалки. Есть сторона мамы, есть сторона папы, у них тоже были и есть большие греческие семьи, у каждого из них по трое, четверо, пятеро братьев и сестер. И вот когда в 90-е годы началась программа репатриации, греки стали возвращаться, получать гражданство и возвращаться, часть из них уже успела получить высшее образование в России, большинство уже получило на тот момент, часть из них осталась в России, мои предки, мои родственники, это Москва в основном, а часть уехала на Кипр и в Грецию. Как в Греции относятся к понтийским грекам? Понтийские греки, они свои среди греков в современной Греции или они все-таки чужие? Сейчас уже спокойно относятся. Когда была волна возврата, когда все возвращались, конечно, был негативный окрас. Может быть, отчасти это связано с тем, что тогда для понтийских греков выдавалось такой беспроцентный кредит, чтобы они могли приобрести себе жилье и хоть как-то встать на ноги. И это не совсем понравилось местным грекам, и было достаточно много лет вот это вот предвзятое отношение, понтийцы. Понтийский язык, он не особо напоминает греческий. Это... Почему? Это греческий, просто это как наречие, скорее. Я не знаю, как официально это, но как наречие, да. То есть вы понимаете друг друга, если говорить на понтийском наречии? Ну, можно понять. Основную суть можно понять. А цалкинские греки? Цалкинские греки, они разговаривали на таком смешанном языке, в основе его турецкий, конечно, потому что это те греки, которые в свое время выбрали веру, а не язык, их поставили перед выбором. Вот. Они сохранили веру, но при этом утратили язык. Но, например, моя мама рассказывала, что ее бабушка ее научила молитве, которая вот основная. Она коротенькая, но вот это вот передается. И есть какие-то слова и русские в этом цалкинском языке, да, он называется безимбельджа, вот. И там есть и греческие слова, и русские слова, то есть он такой намиксованный уже получается. Самсон, мы знаем, что ты живешь уже в Москве 10 лет. Ты яркий, социальный грек. Спасибо. Соответственно, мой первый вопрос, почему ты решил переехать из такой солнечной, теплой страны Греции, которая любима многими россиянами, российскими туристами, в такую тяжелую, хмурую Москву, из которой многие мечтают уехать? Хороший вопрос. Вопрос нелогичен, там непонятно почему сразу, но я могу сказать, что очень многие причины есть, потому что Москва вообще не тяжелая, она прекрасная. Мне, в крайнем случае, мне очень нравится. А переехать это не навсегда же. Всякое бывает. Мы никогда же не закрываем все двери, которые мы открываем. Вот Москва одна дверь. А откуда я приехал, из Греции, это не обязательно, что это безвозвратно. И причем я бываю и очень часто в целом. Ты переехал из Греции. Например, если бы ты родился и жил в Западной Европе, то, как ты думаешь, выбрал бы ты своим местом для переезда именно Москву? Или все-таки вот этот выбор обусловлен какими-то связями с Россией твоей семьи или какими-то общими чертами России и Греции? Ну, я могу сказать, что первое, что сближает нас, это в целом наша национальность и наш общий религиозный фон.
То есть мы православная страна, мы одни из немногих, которые остались, и всегда отношения были теплые. Понятное дело, что это страна, которая нельзя сказать, что менталитет сильно разный. Метод проявления его может быть чуть не состыковываться иногда, но я считаю, что то, что говорят широкая русская душа, она не очень далеко от нашей, которая тоже всегда танцует. Это не та страна, которую можно назвать, что ты переехал из Греции и ты не часто можешь возвращаться. Это не 10 часов перелета, это тоже очень важно. То есть есть некая гибкость в плане увидеть своих родных, вернуться, да и просто отдохнуть от Москвы иногда. И нельзя думать, что в целом Москва — это город, который тяжело может заманить человека. Здесь есть очень приятные много моментов. И те, которые, собственно, мужчин, я думаю, привлекают, потому что здесь очень драйвово, если можно так сказать, живо. Ну, некий ритм, который тебя заставляет все-таки дисциплинироваться. Насколько возможно греку быть дисциплинированным, конечно, но я чуточку больше, наверное, после моего переезда сюда. Вот все же, если зарезюмировать, то какая черта русской культуры и русского характера наиболее близка тебе как греку, и именно вот эта вот черта, она тебе помогает здесь жить и чувствовать себя комфортно? Ну, во-первых, не знаю, как это будет звучать, но то, что русские и в целом люди, которые живут в российском пространстве, и бывшая СНГ можно туда очень уверенно включить в эту категорию, очень хорошо относятся к грекам. Это один фактор, который мне лично, ну, я буду врать, если скажу, что мне это не нравится. И мне это приятно, и я реально чувствую себя как дома, когда очень тепло отзываются люди, когда узнают мою национальность или откуда я прилетел сюда. У всех есть какие-то воспоминания с Грецией, у кого-то есть вообще желание туда попасть, и ему это в целом интересно. А кто-то просто относится в определенную категорию филеллинов, которые есть такое слово «друг грека», филеллин. Это, по сути, в свободном переводе человек, который любит греков в целом. Но эту страну, эту культуру и кучу всего, который может нести слово «Греция». У нас наша национальность, они состыковывались очень часто, так как многие греки были здесь политиками в России. Каподистриас, один из них, Иоанн Каподистриас, он был, по-моему, если я не ошибаюсь, министр иностранных дел России. Ну, это давнее время, конечно. С вашей стороны были генералы, которые спасали греческие острова, это тоже нельзя сказать. Но он был очень значимый человек, который освободил Закинф, точнее освободил Корфу. Вот. Простите за Закинф, мне просто очень нравится этот остров. Он тоже из этих 7 островов Ионического моря. Ты рекомендуешь Закинф как? Закинф я рекомендую бессомненно. А Корфу тоже рекомендую. Там огромное количество русских людей прилетает, туристов, посетить церковь Святого Спиридона. Есть такой стереотип про Грецию и про греков, что Греция — это несчастная страна, которая закредитована Deutsche Bank и Германией, и вообще греки ленивые, недисциплинированные и так далее. А вот этот стереотип, он в Греции, как на него вообще реагирует и насколько он соответствует действительности? Ну, мы не были бы мы, если мы как-то реагировали вообще на это. Так что, думаю, мы вообще никак не реагируем. Не нужно кого-то одобрения и одобрения мнения какого-то, чтобы ощущать себя, что ты далеко не ленивый. То, что мы умеем отдыхать, это не значит, что мы не умеем работать. И то, что мы работаем в таком режиме, это не значит, что это плохо. Кредитованные, ну, я думаю, если мы будем говорить о кредитах, это не номер один страна с самым большим кредитом в Европе, и эти данные есть. Но то, что могут все вести себя так, как будто мы имеем самый большой долг, ну, это уже, наверное, знаешь, когда... Можно ты? Когда бывает такое, что ты видишь у человека очень все весело и хорошо, ты думаешь, что, наверное, как бы это из-за этого кредита, наверное. То есть мы отдыхаем за счет Евросоюза. Ну, для анекдота это весело, конечно, но в реалиях мы все понимаем, что это не так. Для нас это на самом деле для кого-то, который кормит свою семью в Греции, и он не хочет уезжать из этой страны, хочет, чтобы свои дети росли в Греции, и он реально работает много. Для него может быть и обидно, когда кто-то может сказать, что он мало работает, когда он, например, там один виноградник провел один
смывал долго свои руки из земли, и еще кто-то сказал, что он ленивый. То, что это ему в удовольствие, и он идет с улыбкой на работу, это не значит, что это не работает. Ну, это мое мнение, конечно. Я на этот вопрос отвечаю так. Просто греки умеют отдыхать. Вот. И когда их мир обвиняет в этом всем, это просто зависть. У тебя было когда-нибудь желание переехать в Грецию и жить там? Было в 10 классе. Меня родственники звали прям: Диан, приезжай, поступай здесь. Будет европейский диплом, давай, тут теплее, погода лучше. Было. Я реально об этом думала. Почему не переехала? Жизнь не так разбросала нас. Я на своем примере это очень сильно ощущаю, потому что мои все двоюродные, а мы с ними достаточно близко общаемся. Кто-то в Греции, кто-то на Кипре. Мне их очень сильно не хватает. И я представила, что если я еще уеду, у меня братик, родители. Вот это всегда было сдерживающим фактором, что нас и так достаточно разбросало по земле, чтобы мы еще добровольно сами еще больше дробились. Армянский геноцид, который признан официально на международном уровне, и некоторые страны также имплементировали законодательство, в соответствии с которым отрицание факта геноцида армян является преступлением, то есть отрицание криминализировано в уголовных кодексах, например, Франции и ряда других европейских государств. Как ты думаешь, почему понтийским грекам не удалось добиться такого же уровня признания геноцида? У вас есть памятная дата 19 мая 2019 года. Как ты думаешь, в чем дело? Ну, это наша боль. Но ведется сейчас очень большая работа в этом направлении. И это памятная дата. У нас есть историк Константинос Фатиадис, который посвятил 14 лет своей жизни, если я не ошибаюсь, может больше. Он ездил по архивам, собирал информацию, издал свои труды в многотомном произведении, где все это отражено. Есть прекрасное произведение художественное «Красная река». Вот. По нему сейчас в этом году как раз вышел сериал. Люди, которые с этим не столкнулись, и даже наше поколение, нам это сложно понять. Ну, мы знали с детства, что да, был геноцид, что есть такое, но пока ты не прочувствуешь этого, ты не поймешь. А когда ты начинаешь осознавать, что произошло, и что, не дай бог, это может где-то повториться, конечно, борьба должна вестись именно для того, чтобы избежать этого в будущем с другими народами. Вот в храме на Кулишках, если знаете, у нас владыка Афанасий, к сожалению, сейчас уже не является настоятелем храма, но он всегда, каждый год, 19 мая проводит богослужение, то есть памятный молебен. Именно понтийские греки, они больше сохраняют традиции, преемственность. И вот это вот, наверное, потому что нам этого по жизни не хватало, ну, я говорю за всех, да, своих предков, поэтому мы так отчаянно за это боремся, за свою культуру, за традиции, за право быть греком. Именно показать миру, что мы греки. Греки, которые жили в Греции, они живут на своей территории и живут. Они этого не лишались, может быть, они где-то этого недооценивают, мне так кажется. А понтийские греки, они прекрасно знают, чего это стоит. Вот я приезжала в Испанию, мне говорят: откуда ты? Я говорю, из России. Нет, они спрашивали, а кто ты по национальности? Я говорю, гречанка, но родилась в Москве. Они говорят, если ты родилась в Москве, значит, ты русская. Вот у европейцев такой подход, и у итальянцев, и у испанцев. Я говорю, ну посмотрите на меня, вот если я буду говорить, что я русская, кто ж поверит? Потому что я темноволосая, кучерявая, темноглазая гречанка. Потомки, они несут ответственность за действия своих предков? Единственная ответственность, которую мы можем нести, это сделать все чуточку лучше, постараться хотя бы. 19 мая, начало 20 века, геноцид понтийских греков. Да. Вот какое отношение к этому событию в Греции? То есть эта тема, она является каким-то, скажем, элементом такого национального самосознания, она объединяет вокруг себя людей, либо это просто некое историческое событие прошлого, и о нем особо не говорят? Ну, геноцид — это довольно-таки, скажем, болезненная тема, геноцид понтийских греков, который случилось, потому что очень многие годы
и очень многие уважаемые люди параллельно этим годам пытались именно 19 мая, чтобы эта дата была день памяти этого происшествия, чтобы это была официально эта дата. Пока что это день памяти. Это должен стать день официальной памяти. Я не знаю, как правильно по-русски это сказать, но это что-то, которое надо добиться и добивается, и очень многие уважаемые люди к этому помогают и ведут свой вклад в это. В Греции, естественно, это что-то, которое обязательно носит с собой некое соболезнование, некое сочувствие, и обязательно это траур, как-никак, потому что все имеют каких-то родственников, которые могут быть замешаны в какой-то такой истории. Знаете, мы переезжали, дедушка остался там, разделили семью. Это затронуло не только греков, это в те периоды еще затронуло многих еще наций, которые находятся вокруг поствизантийского пространства, можно так назвать. Так что все к уважению относятся к этой дате, и последние лет 10-15 очень многие люди и очень многие организации и движения в целом вокруг греческой диаспоры, которая огромный вклад несла и московская диаспора, которая к этому очень как бы тепло относится, и каждый год могут быть разные акции поддержки этого дня. Очень большое завлечение молодого поколения, которое, может быть, до конца не понимает, что это такое. Это те знания, которые им даются от этих людей, которые стараются, чтобы эта дата была на плаву всегда, и все вспоминали и чтили память. Надо как минимум об этом помнить. Нас что учат эти все день памяти, ну, в моем понимании, это смотрите, как было, уважайте это, сколько возможно для каждого человека, вспоминайте, и давайте постараемся, чтобы этот мир не был таким. Греческая молодежь, если говорить именно про молодежь как про социальную группу, вот ты можешь сравнить греческую молодежь и российскую, ну, понятное дело, что ты живешь в Москве, московскую молодежь, вот молодые люди, чем они отличаются? Скажем так, ну, первую черту отличия такой большой, это что в мегаполисе, как Москва, молодой человек или молодая девушка, она быстрее становится автономным и мыслящий как взрослый человек. Не потому, что он более мудрый или что-то такое, может быть и так. Это больше касается менталитета, как тебя воспитывают родители. То есть в Греции это как бы никакой не секрет, патриархат. Но как мама, гречанка, любит своих детей, это что-то, это новая как бы категория в этой природе. То есть патриархат, а есть любовь мамы, которая... Жизнь такая привела греков всегда по поколениям, чтобы дедушка очень любила, дедушка, бабушка любили очень сильно своих сыновей, собственно говоря, и своих внуков, и правнуков, очень сплоченные семьи, и потому есть некая забота чрезмерная, можно сказать, от родителей. И потому греки, например, в 28 могут до сих пор учиться, потому что могут себе это позволить, есть поддержка от родителей. То есть человек учится и учится долго, не выходит в рынок, ну, как бы в рынок, грубо говоря, работы, не строит обязательно какую-то карьеру так фанатично. Он, естественно, свою дорогу протапывает обязательно. Он без дела не сидит. Но в Москве это как бы более как бы актуально. То есть человек уже как бы идет учиться, чтобы потом выйти в жизнь по-другому. В Греции другой чуть ритм. И не позволяет людям так фанатично бежать туда, куда, по сути, надо больше наслаждаться этим путем. Студенческие годы, первые твои шаги, чем сразу фанатично хотеть быть автономным. Вот в понтийских семьях точно не скажу насчет всех греков, но сын — это эпицентр вселенной. Любви? Сын, да. Сын в семье, отцы обожают сыновей, это продолжатель рода, он возьмет твою фамилию. И сыновей все безумно. Конечно, и девочек любят, и без вопросов, но к мальчикам такая слабость. И как-то им дозволено все, наверное. То есть, вот. Многие туристы, когда они приезжают в Афины,
они наслаждаются этими видами, они просто поражаются Акрополем, древними памятниками. И ты понимаешь, что это действительно колыбель цивилизации, что это европейские истоки цивилизационные, но при этом ты видишь довольно такую бедную экономику, немного другую. Понятное дело, что прошло время, но тем не менее это такая коробочная архитектура города. И ты понимаешь, что есть такое большое расстояние между вот этими древними эллинами и вот этими греками, которые сидят в балканских кафанах, попивают греческий кофе, да, тянутся за оливками. И вот эта разница, она чувствуется, да. То есть вроде бы это греки, древние греки, но они же уже другие. Вот ты сама ощущаешь эту разницу? Если ощущаешь, то тебе как хочется, чтобы греки кем они были? Ближе к древним грекам или как-то шли вперед? Но Афины — это не вся Греция. Греция, мне кажется, она в народе. Это душа людей, насколько они открыты, насколько они верят в Бога, насколько они любят. То есть все основано на любви. Как они относятся к маленьким детям, как они относятся к туристам душевно, гостеприимно. Ну, я еще ни разу не слышала негативный отзыв от человека, который вернулся из Греции. Это правда. Большую часть отзыва составляет именно люди, с которыми они встретились. То есть насколько их радушно приняли. Музыка играет, люди разговаривают, вкусно пахнет. То есть гостеприимно, широко. И в Греции очень красиво. Какой бы ни был кризис, вот мы ездили в Грецию, когда был жуткий кризис, в 8 утра все кафешки были заполнены, они должны обязательно выпить свой утренний кофе. В 8 утра это же очень рано. В 8 утра у них, вот у нас соседи, например, пенсионеры, вот муж рассказывает, я с утра встал, купил себе газетку, 21 век на минуточку, купил себе газетку, съездил, купил для жены вкусный арбуз, сел на набережной с друзьями, выпил кофе, сыграл партию в нарды. Вот так у него начался день, 8-8:15 утра. Но это пенсионер. Рабочее население тоже, они успевают попить кофе, прийти в себя, начать вот так вот день, и дальше в 9 они начинают свой рабочий день. После обеда у них перерыв. Мессимери, поспать. Как это называется? Мессимери. Мессимери. В переводе середина дня, месса и мера. Вот. В середине дня они должны поспать обязательно. Вот. То есть они возвращаются на обед, на пообедать, на поспать. Все магазины в это время закрыты. То есть нет такого, как у нас, что ты в выходные, круглосуточно, можешь что угодно себе позволить. Нет. Там, если отдыхают, отдыхают все, без исключения. Вот. Дальше они приходят опять на работу на 3 часика до 6 вечера. Поработали, и вечер весь впереди. Если это пятница-суббота, то у них бузуки. Ты ресторатор. И греческий ресторатор, я думаю, точно может дать рецепт идеального греческого романтического ужина. Что это? Ну, по сути, это не отличается от остальных всех ужинов, только это на фоне греческого языка, наверное, и греческих каких-то, как это правильно назвать, любвеобильных наклонностей разных. То есть каждый человек как-то по-другому функционирует в этом деле. Для кого-то романтика — это круглый маленький столик на улице в уютном местечке летом с одной свечой и бокалом вина. А для кого-то это может быть, не знаю, приятный поход по набережной Московской. Если мы говорим о какой-то греческой черты этого романтического ужина, это обязательно один из двоих в паре должен быть греческой национальности, и это уже достаточно, более чем. Смотри, тебе, опять же, некая сила, некий инструктор загадочный, опять же, дали задание. Значит, тебе нужно подготовить именно греческий ужин для девушки, которая тебе нравится. То есть он должен быть именно греческий. Я в нем участвую в этом ужине? Естественно, да, ты его всё. готовишь. То есть я его готовлю. Ты его готовишь, ты его делаешь. То есть что ты поставишь на стол, что тебе нужно, какие напитки, чтобы он был Если мы именно... говорим о кулинарных каких-то моментах, сейчас для аппетита выпью вина чуть-чуть, понять. Ну, я определился бы, наверное,
какая категория блюд, например, мясо или рыба. И от этого я отталкивался бы, сделал бы очень вкусный свежий салат из разных листьев шпината, может быть, валериана. Обязательно было бы белое вино для начала, чуть позже с какими-то закусками розовое, и потом закончили бы красное. Сделал бы все по чуть-чуть, так как греческие застолья любят, когда есть разнообразие в центре стола, и у тебя есть свобода движения. Я всегда это веду параллель, что есть человек свободный за столом, и он может относиться к столу не как прием пищи, а как разнообразие, баловать свои вкусовые рецепторы, свое сознание в тот момент, какое-то некое приятное опьянение от алкоголя. Он более успешный, чем просто наесться или что-то такое. Потому все по чуть-чуть и разное, так как ты ешь с девушкой, а у девочек всегда есть аппетит в разнообразии, а по факту все ест мужчина. И что продолжается нравиться женщине, надо поесть чуть меньше. И потому мы как бы закусками и каким-то, не знаю, наверное, морепродуктами или что-то такое могли бы есть и общаться. Это если первый романтический. Дальше можно уже и полноценный пирс мясной сделать с женщиной, когда вы больше познакомились. Насчет романтического ужина ни в коем случае ограничения и не совета. Это просто некий тип, чтобы это продолжалось долго и чтобы настроение мужчины было больше узнать свою даму, а не заниматься посторонними вещами, как много выпить, съесть и так далее, а полностью смотреть в глаза даме своей и общаться с ней. Я думаю, это более чем для первого раза. А твое отношение к интернациональным бракам? Тебе приходится объяснять свои традиции практически с нуля. То есть если вот русским и грекам легко друг друга понять, то, например, грек и мусульманин, да, заключают брак, у них рождаются дети. У греков традиция крещения, покрестить ребенка, устроить праздник, там совершенно все другое. Ну, это очень много сложностей создает в жизни, а я считаю, что в жизни достаточно и так всяких сложностей, и не нужно как-то себе создавать еще дополнительные барьеры. 3 основные столпа греческого мировоззрения. Вера, любовь. Семья. Но я считаю так, что работа может меняться, обстоятельства в жизни могут меняться, место жительства может меняться, но ты не должен терять себя, ты должен понимать, что вот есть ты, твой тыл, твоя семья, и кто есть ты, не забывать об этом. На твой взгляд, 2 братских народа греков? Русские. Ну, армяне. Падение Константинополя – это общая трагедия греков и русских? Думаю, да. Падение Константинополя – это трагедия. Но судьба была несправедлива к нам. Много раз. В чем разница между тем, как пьют русские и пьют греки? Есть разница? Большая. Расскажи. Большая разница. Здесь есть некая культура еще, говорить длинные тосты, например. У нас такого нет. Не то, что мне это как-то не нравится, когда это происходит здесь, это даже наоборот очень душевно. По сути, это происходит у нас одинаковые какие-то веселые моменты, просто здесь они могут говориться какие-то приятные вещи в стаканом в руке и в виде тоста или тоста, как правильно. Да. А у нас-то тост будет короткий, ямас, типа за тебя или за какое-то событие, а потом эти же вежливости и какие-то комплименты друг другу можно сказать и без в стакане в руках, а в виде просто общения с человеком, а пить как бы по поступлению желания. Смотреть я очень люблю на танец пьяного грека, он очень красочно смотрится. Ну, по названию можно догадаться, значит, это Замбекико. Танцует пьяный мужчина, значит, пошатывается, но это не смотрится как вот пьяный-пьяный. То есть он, ну вы должны услышать, я думаю, сегодня эта музыка будет. Вот. Он очень атмосферный, задает настроение, играет инструмент греческий.
ты прям чувствуешь вечер. Вот именно это вечер, это вот пляж недалеко, таверна, обстановка дружеская. Вот. Он такой прям колоритный, красочный и впечатляет. То есть этот танец, он, можно сказать, визитная карточка греков. А как попасть на греческую свадьбу, если у тебя нет близких греческих друзей? В принципе, в Греции это несложно. А в Москве? В Москве, если свадьба на 500 человек, можно записаться. Если есть знакомые среди приглашенных, можно. То есть выход есть? Или просто сказать: ребят, хочу побывать на вашей свадьбе. Да, без проблем, приходи. То есть... Момент для брейка вина. У тебя просто пустой бокал. Как по-гречески сказать тост, что-то такое? Ямас. Ямас. За наше здоровье. Ямас. Ямас. Очень хорошо. Некий аналог cheers. Cheers. Да. Коронавирус. Когда это все закончится? Хэштег коронавирус. Да, именно так. Когда это все закончится, если это все закончится, какие два решения ты бы принял после карантина? Что вот я после карантина не буду делать это или я буду делать то? Нельзя делить свою жизнь до и после коронавируса. Я думаю, это как минимум не поэтично, а как максимум бессмысленно вообще. Так что ничего я не буду делать по-другому. Те обстоятельства, которые затронулись от коронавируса, конечно же, придется с ними сталкиваться и, если требует решения, решить по возможности или как-то по-другому построить уже свое отношение к миру или к этой же или иной ситуации. Какие-то люди могли как-то по-другому это воспринять, эту свою карантинную историю, и найти себя, или, может, наоборот, потерять. Так что все в наших руках всегда остается. Мы, естественно, можем паниковать и думать, и делать планы, которые, может быть, даже неуместны. Надо жить здесь, сейчас, и смотреть на позитивную часть всегда. Но, к сожалению, это все очень индивидуально. Есть проблемы, которые могут и не решиться у кого-то. Но жизнь не останавливается, надо как-то к ней относиться более уважительно в своей собственной жизни. Назови две положительные черты и две отрицательные черты греческого характера. Любвеобильные, радушные. Радушные. Синонимы, ну ладно. Отрицательные, не хватает практичности и, наверное, организованности. Тоже синонимы. Одно положительное греков, что когда увидят друг друга, где бы ни было, это связано с вопросом. Они без задней мысли подойдут, неважно ни статуса, ни какого-то, не знаю, состояния в тот момент, или удобно, или неудобно. Если грек услышал греческую речь или понял, что где-то грек рядом, и если, не дай бог, это не в Греции, это понятно, что это встречается. А вот за рубежом, если он заметил такую вещь, он обязательно подойдет, познакомится и чуть ли не спросит: у тебя все хорошо, если тебе что-то нужно. Ну, допустим, если там я окажусь в Берлине, и там грек услышит, что я говорю по телефону, на 75%, 80% он подойдет и просто там, либо просто поздоровается и пойдет дальше. Это приятно. Эту черту я называю сплоченность. Приятно видеть своего человека. Это очень важно. И туда же можно включить искренность, что он-то искренне сделает без задней мысли, ему ничего и не надо тебя, может, даже тебя не знает, но он как-то чуть ли не может домой тебя пригласить, если у тебя как-то так получилось, и тебе негде жить сегодня, не дай бог, да? А негативно, что может быть уже негативность, может быть в том, что это может быть чрезвычайно навязчиво, хочет помочь человек, и это один момент. Ну, от своей радости, знаете, как бывает. А второе, это может быть, я недолго думаю, потому что их нет, я сейчас пытаюсь найти, но я хочу найти те, которые могут быть как бы более олицетворяющие других.
напоминание миру, что все произошло из Греции, и чтобы включить какую-то юмористическую ноту. Можно перебить человека и сказать, знаю, что это греческое как бы слово, этимология греческая. О, я сказал этимология, это тоже греческое слово. И все произошло от нас, и в шуточную форму такое, знаете, некая мания величия и гордость наших предков, древних греков, например. Такое. Ну, это некая такая, скажем, не отрицательная черта, но как минимум смешная и дает повод всегда на разных анекдотов и так далее. То есть греки, получается, это сплоченные, искренние, навязчивые люди с манией величия. Очень хорошо звучит, очень хорошо звучит. Вот так в голове в моей оно не звучало. Ну, круто, круто. Твой греческий рецепт от плохого настроения? Улыбка, желание увидеть светлую часть туннеля, а не видеть, что там темно, и этим же себе помочь, чтобы выйти из плохого настроения. Όταν νιώθεις χάλια, πρέπει να μαζευτείς με την οικογένειά σου, με τους φίλους σου, να ακούσεις καλή μουσική, να τρως κάτι νόστιμο και να θυμάσαι ότι η ζωή είναι ωραία. Перевести? Что Греция может дать миру в 21 веке? Надежду. Как можно существовать так долго, и чтобы весь мир говорил о тебе о неком таком... То есть прошли тысячелетия, и мы до сих пор, можно сказать, получаем плоды от того, что сделали древние греки или там эпохи после древних греков, что дали столько миру. У нас должна быть гордость насчет этого. Что бы ты сказал древним грекам? Когда здоровый разум, тогда должен быть такой же здоровый ум и тело. То есть это должно быть все в балансе. Так что надо следить за собой не только с точки зрения, как ты выглядишь обязательно, или как себя чувствуешь физически, а в каком состоянии еще и твой разум. Αν μιλάμε για κάποια ανάμνηση που μπορεί να είχα όταν ήμουν πιο μικρός, μια παιδική ηλικία, κοντά στην εφηβική βέβαια, ήταν όταν ξυπνούσα για να πάω στο σχολείο και με ξυπνούσε ο μπαμπάς μου, συνήθως, και αν είχα προπόνηση εκείνη τη μέρα, με βοηθούσε να μαζέψω τα πράγματά μου και τα έπαιρνα μαζί μου και με πήγαινε στο σχολείο με το αμάξι και τελείωνα τα μαθήματα που είχα εκείνη τη στιγμή, έτρωγα ένα μεσημεριανό και μετά πήγαινα στην προπόνηση κατευθείαν με τη τσάντα την οποία μαζέψαμε με τον μπαμπά, με πήγε στην προπόνηση και το θυμάμαι πολύ θερμά αυτό, γιατί εκείνο το πράγμα σήμανε μία περίοδο η οποία τελείωσε στα 18 με το που ήρθα εδώ στη Μόσχα. Όταν τελείωσε αυτή η περίοδος, τελείωσε και το μπάσκετ, τελείωσε και αυτή κάποια ηθαλπορή οικογενειακή που μπορεί να είχα. Και γι' αυτό το λόγο τη θυμάμαι πολύ συχνά, γιατί είναι κάτι το οποίο τελείωσε και άρχισε κάτι άλλο όλα αυτά τα 10 χρόνια που μένω εδώ στη Μόσχα. Οπότε το θυμάμαι με πολύ μεγάλη ένταση, αγάπη και προσπαθώ να το έχω κοντά στην καρδιά μου πάντα.